В городе, где дождь был редким гостем, его приход всегда встречали с особой радостью. Елена, молодой композитор, находила в звуках дождя неиссякаемый источник вдохновения. Однажды во время особенно сильной грозы она записала мелодию, которую слышала в каплях дождя, стучащих по окну. Эта композиция стала началом ее первого большого музыкального проекта, объединившего местных музыкантов и жителей города. Выступление под открытым небом в первый же день после окончания дождей превратилось в праздник, напомнив всем о красоте природных явлений и о том, как они могут объединять людей.